как мы сделаем, чтобы появились рабочие места? Как мы как сделаем, чтобы люди получали больше? Суд, потому что как если как мы сделаем, чтобы появились рабочие места? И люди мы, мы чтобы люди получали значит, больше? Это хорошо. Потому, потому что что людям будет лучше, это плохо. И, и, и люди, люди от все, все, все шаги а должны, должны быть направлены на то, что люди стали жить хуже. В итоге все шаги должны быть направлены на то, люди стали жить хуже. Поэтому наша задача. сделать еще. Это правильно.

<говорить> а да, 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 да. вы, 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 вы давайте, давайте вы выберем. <говорить> вы а, вы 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 а это плохо. Так вот, надо говорить, и вы это доброчеснее. А вы давайте выберем. А вы Это плохо. Это плохо. Давайте что мы вот,

нас надо, чтобы услышали. Что, и что? И что, так, 6, что 6, мы хотим, чтобы нас услышали. а, В, Б, В. Я готов. Я вижу могу вы вы присоединиться. Вы понимаете, что А, В, вы, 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 вы,

или куда-то нужно запрыгнуть в, в, в сети, человек. человек. И будем и говорить, Терема, я буду просить, чтобы кто поедет. Кто поедет? Он под... Мы только что разговаривали. Раз кто он водор, говорит, сдать, он, приказывает сдать оружие. Кто будет? И будем говорить, Терема, я буду давать. Мы можем еще раз поедет. Кто поедет? Мы только что разговаривали. Кто говорит, сдать, он, он приказывает сдать оружие. Выбирайте, пожалуйста, поедем.

надо говорить еще один. Еще говорить. Еще говорить. меня, говорить. Еще говорить. Еще говорить. говорить. Еще говорить. Еще говорить. Еще говорить. говорить. Еще <связать> Ребята, вы потом где, когда появились? Мы приедем туда сейчас. Ну, да, Куда вы премьете? туда? туда. Я я... Пойдем на Майдан. Мы вернемся, не, не переживай, мы уже ездили, нет. ничего нет. не будет Иди, иди, все нормально. А где встречать потом? вы уже ездили, да? Пошлите назад туда, На переговоры поехали. Много мужики! Да? Ребята, думаю, вам интересно, хоть звук послушать. Принял. У меня пятеро Я не хочу, чтобы это было горячее. У меня нет жизни. У меня есть деньги, но у меня нет ни вил, ни домов за границей, ни квартир. Я здесь живу. Прим. это другое. Там флот стоит. Один из самых сильных флотов в Реально сейчас курс доллара назад, я просто в это не вижу, не будет, реально, верблюдологи А давно вы там встречаетесь? Мне неудобно говорить, Мустафа. Ренат Ильич, а давно вы там встречаетесь с ними, что там происходит, вы расскажите. Мустафа, я говорю, мне сейчас неудобно разговаривать, я разговариваю с людьми сейчас. Вы скажите, что там происходит, сколько там людей, просто не очень понятно по звуку, мы только звук видим. Отже, ми бачили те, що ви, ви чули голос Рената Ахметова. Ми дійсно додзвонились до Рената Ахметова. Він зараз стоїть на площі. Він заявив, що йому зараз незручно говорити. І він повідомив, що він дійсно вийшов до. Протестуючих, що він намагається їх заспокоїти, сказав що йому незручно говорити. Як тільки він з'явиться знову на зв'язку, він нам передзвонить. Або ми йому передзвонимо. Ну, вибачте, що ми так мало говорили з ним. Отже. Ми нагадаємо, що десь пів години тому до протестуючих вийшов Ренат Ахметов, він говорив з ними. Були сумніви, що це він. Нам по телефону він сказав, що це дійсно він, що він дійсно вийшов до протестуючих. що Йому просто незручно говорити багато людей. Ми продовжуємо слухати переговори, які там відбуваються. Як тільки в нас буде якась інформація, ми повернемось. Будь ласка, покажіть відео того, що там відбувалось в Харкові або тобто в Донецьку. У нас є коментар. потому что я сам их Чем? Уже сегодня было. Да. А Нет, почему не остановить? Потому что мы доведены. Лампу. Вас да не надо а лампы разбивать. Ну что, должны? я 8 лет в горсовете работал. Каждую лампу подключил. Мы потом соберем лампу. Давайте да без вандализма. Да, нет, без только давайте. Не нет, вот женщина, нам без лампочек будет тяжелее. Я не за это, я как Жуков сделал. Да, это люди же. Зачем он себя там Да, да, спасибо, не нам потушила на свет. Многие дома потушила свет. А, Денис 1? поехал с Ренатом, дна... Он поехал в переговоры вести, чтобы штурма не было. А, а как? Это, вот это Коля, да? А? Да. а?

А, пацаны, которые ты меня еще взять заложники, заложники будут брать. Не я заложник. не заложник. Ты Прошу не я? охренел. А ты так? А, а как я так? А что ты? Да, да я сюда сам пришел. Да я сюда Да я пришел. Он пришел и я ушел. А, а ты не меня нет. или Блэд, смели? Ну его Ребята, он пришел. Больше не ходит. Подождите, вы не сказали. Вы что, думаете, я тут пришел, вам понравится? Да я не в вам нравится. Я сюда пришел, чтобы, блядь, здесь все мусора пойдут, блядь, впереди стоять чтобы, чтобы с вас, блядь, дураков, а ни одна капля волос а крови не упала. надо с нами стоять. А не ты не меня еще не будешь... Не а надо с нами раз стоять. Разговор. Разговор о том, что -то я умер. такой же точно, блядь, с поселка Шахтыка. И когда ты мне рассказываешь... Давай, про дурачок, давай не оскорбляй. Я такой же дурачок, блядь, раз сюда пришел. Это некрасиво, просто оскорбляй. Вы старше меня, я извиняюсь. Я просто... Я тебе не пообещал, что с его волосов Послушай, ты только мне рассказываешь, что... Да, Во-первых, Денис уехал меня с, с моим другом. Понятно? Я ему доверяю, блядь, жизнь свою. Не, правильно. Ничего а? тебе не грозит. А? Не а? Мы тебе не доверяем. Тарелы, дам. шо иди а? там. <зарелы> тарелы, жить я не доверяю. Подожди. Подожди, блядь. Я только шо оттуда пришел. Подожди. Николай. Вот он и пойдет. Я вам не я Мы никуда от нас не уходит. Те, что люди уехали. Я не трогаю того. Если их не вернут, то он никуда не денется. То есть тут как ни крути, он денег, захочу не денег. Что у меня? Я у меня силы, никто никогда нигде не держал. Я все сам. сам. Да. Я занимаюсь. А ты, там, а ты там не доверяешь? Послушай. Доверяю. Послушай, я. Доверяю. Ладно. Еще неизвестно, зачем вы это говорите и зачем вы это провоцируете. Я тут так-то нас послушал никого Слушай, ну убеждать. ты бы пошел, как я, на Майдан туда? Не чтобы надо здесь, побегали, Не надо, а я что здесь стою с Да никто за так не, не пошел, ты там, ну, что... там ну, поедешь. Да, не, не расскажешь Телевидение а чего? А где где ходить? каналы? Каналы я где? Раз, не, не надо меня убеждать. А а каналы где? Ну, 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 так нечего не рассказывать. Да мы давайте знаем, что за... руководит то место. Давайте, мы, давайте завтра такого. пойдем а к нам. А я, я не надо нам рассказывать, кто, а ну. мы мы знаем, кто руководит А я, давайте знаем, завтра пойдем Каналы где? А, а, где? Завтра? а. что завтра? Сегодня уже? Что? никто не там. ставит, да, просто да, рассказывает, как шуна уже вешает. Все знают, что ты так. А, а, ты, а ты кто? такой? Я кайму жить, честный. А ты? А ты я, я могу выйти такой? спокойно и сказать, что и как. Такие я могу. Они выйти честно сказать, что ну, и как. Ребята, ну каждый совершает ошибки. Ну не надо. какие ошибки? Надо надо. Ну, всякие ошибки. Сейчас у нас слишком много. Слыш, да. Я вы что сбежал куда-то из партии Там вышел? И О, на на что ты друга Николай? Ладно, да. Слушай, это вообще, по-моему, блядь, вообще провокатор все, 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 я, я вам скажу. Вы... Это... Понятно, это... Вас, не, послушайте, я а за вас здесь стоит, буду стоит, стоять и умирать вот здесь буду. А вот эти вот провокаторы, они специально это делают. Вот ты большой, Не надо, не надо. Не надо так. А чего ты нас сюда приехал? А вот кто? С вами. Раскладывать потом. Я с вами здесь стоял. Ребята.

Взяли бы Слушай, ну мужики, ладно, ну они с кем они поехали, вы не видели. Ну я знаю. Ну, бывают такие ситуации, что Бывает. Смирно. А кто для них Послушай, Ерему, давайте начнем с того. А кто для них этого Ерему, Давайте начнем с того, что такого первого хера... как? Какая? У нас нету, понимаешь, у нас нет вопросы. Она... За что я тебе скажу, почему я за попеременно